Эмпархия, много лет в тесном сотрудничестве работают в этом направлении. И можно говорить о хороших результатах нашей подотворной работы. Мы говорим, что за два года нашей совместной деятельности мы, проведя ряд мероприятий, встреч, семинаров, олимпиады, которые проходили на нашем уровне, именно региональные олимпиады, это э, дает тот результат, что года можно, второй год мы принимаем участие во э, всероссийском конкурсе, и второй год мы принимаем участие во всероссийских олимпиадах, ученических. Наши дети, крымские дети, э, имеют, можно с уверенностью сказать, высокие, достойные результаты. Прошлый год был замечательным для нас. Это победители и э, абсолютные улигады э, ученической олимпиады православной культуре. действительно, это гордость, это наша победа крымская. В прошлом году и дети, педагогические, педагоги, которые подготовили детей, они были вознаграждены и премиями и главы республики Крым, и благодарственными письмами. В этом году этот конкурс, вот мы обсуждали сейчас с коллегами, есть над чем нам в дальнейшем работать. Я думаю, что мы в ближайшее время обсудив вот те нюансы, те недочеты, которые мы сейчас увидели после проверки нашими коллегами из Москвы, мы, конечно же, направили свои усилия для того, чтобы э, качественно подготовиться к следующему году, к следующему конкурсу. А это немаловажно для того, чтобы показать, что в Крыму достойные, э, воспитание духовное, культурно нашего подрастающего поколения. Поэтому огромнейшее всем спасибо за упорную работу, которую можно говорить, что подведем мы сегодня итогом, да, и подпишем протокол по победителям и направлению на всероссийский конкурс. Спасибо большое за работу. Спасибо,